Всем привет, на канале Срезами. Сегодня я на море. Как вы видите, пляж. Люди. Вот это. И я плаваю. Не плаваю, просто отдыхаем. Много людей. Так классно. Вот там. Подожди. Ой. Ой, пойдемте наверх. Камушек. Кушать нету случайно? Нет. Ой, боже мой. Ой, я нашла маленькую. Ребята, короче, всем пока-пока. Ставь лайки, подписывайтесь на канал Сузана, а я пойду. Пока!